есть. Бабуля, ты дура! Зачем ты суешь железный гаечный ключ в микроволновку, дебильная ты дура? Ключ! Ты меня заставляешь ключи жрать! Сама жри свою железное. Сейчас тарелки все раскидаю и картины тоже. Старая ты. Ха-ха, я сейчас спрячусь сюда. Ты меня не сможешь достать, потому что у тебя осанка просто уже сломана. Я в подвале!